Режисер московського театру сучасної п'єси, народний артист Росії, Йосиф Райхельгаус, вручив заступниковий голови Одеської облради Олексієві Гончаренко почесну грамоту Союзу театральних діячів Росії, підписану її президентом, знаменитим актором і режисером Олександром Калягіним. Вручення сталося вчора, 17 вересня. Йосиф Райхельгаус, уродженець Одеси, і часто буває у рідному місті. А у травні 2012 року театр сучасної п'єси привіз до Одеси декілька своїх спектаклів, які Мали галасливий успіх у одеської публіки. Тоді ж колектив на чолі з художнім керівником взяв участь у громадській акції, що популяризувала донорський рух ініціатором і співорганізатором гастролей Московського театру в Одесі був Олексій Гончаренко. Одеса Культурнейший центр мира. Я продолжаю это утверждать много лет. При том, что это понятие все время расшатывается, тем не менее в Одессе все время есть люди. Их то больше, то меньше. Сейчас меньше, которые постоянно заботятся о том, чтобы Одесса, как один из культурных центров мира, поддерживал свою репутацию. И мне кажется, что одним из таких важнейших людей в этом... Алексей Гончаренко. Он действительно много и серьезно помогает любым возможностям взаимопроникновения российской и украинской культуры, ну, в данном случае через этот город, через Одессу. Алексей Гончаренко вважає, что инициативу, з краще, кращими из культури культуры между Москвой и Одессой обязательно розвивати. развивать. Я абсолютно убежден, что главное, что мы должны делать сегодня, это как можно сильнее, плотнее сотрудничать, взаимодействовать с братской нам Россией, с братским нам российским народом. И сфера культуры для этого ⁇ это главное. Потому что все те проблемы во взаимоотношениях, которые могут возникать, они должны решаться через культуру, через взаимопонимание.